Домой домой не приедешь? Да, да. Если мне в Дискорде напишешь свой адрес, я приеду. Это погроза? Нет, погрозы? Не, можем в Дискорде зайти перемурчать. А пока несколько вопросов. Ну, потому что ты откидываешь меня за дым, хотя это ну, прошло Трошечки уже, наверное, полчаса. Адекватнее ну, подожди. <плодисмент> Адекватнейше. Ну, давай я подушу. шаг говорим, що ти мені ну, кажеш адекватніше ви чи, чи неадекватніше. Не ви, що ви прийдете що? Домой, не до мене додому, за як з вами розмовляти? Хорошо, все, не буду, при... не буду приходити, буду приїжджати. Так, так буде зрозуміло. Ти, ти, ти спустись ось сюди, ко мені, на землю, тому що я тебе не вірю. кому я повинен вас дивитися. Така різниця, де я? У вас ще якісь питання є? Ну, спустись ко мені сюди, де ти, я, з ким я говорю? Ще раз скажу. Ще якісь питання є у вас? Но ну, смотри, у меня есть вопрос. Uh, в тот момент, когда я ДМ, я защищал себя. Потому что я вызвал администратора, и потому что нас тулили из-за руля. То есть там вообще мы могли первые как бы... У вас есть эта ситуация? Что что Ситуация, это есть откат? Подождите, ну у вас должен быть откат. Вы меня по, какому откату садите, но ну, вы не видели полной ситуации. Ну, багато запитов, багато репортов, и поэтому не можем Катри. на всех... Подождите, а... Отразу. А почему. Откат, там, а почему. ДМ, Хорошо, подождите, ну какое право вы имеете садить, если вы не видите полной ситуации? Ну, если вы прилетаете, и вы там уже и все а одно у меня шел. Так подожди, Карифан, нас там было четверо. С каких делов ты меня одного садишь? Ты что, ну, типа, в глаза по мелочи там долбишься, или тут ну, Просто что я не понимаю от этого момента, то есть. Это действие происходило, наверное, полчаса назад. У нас было там шестеро людей. Сегодня я, ну, типа, ты, ну, не знаю, там прикол какой-то нашел, не знаю, там тебе кто-то сказал, ну, типа, подмор, глазом, типа, что там я, даже, боебать, мое, лично. Будет себе квартира, будь ласка. У да, тебя есть дискорд? Напиши мне свой дискорд, пожалуйста приемной игры. Я тебя не отпускал, подожди. От магии еще никто не уходил. Сюда, сюда. Ты куда уходишь? А ну-ка, дискорд свой написал по-быстрому.